Привет, YouTube! Это рубрика «Шах и мат». Ну что ж, погнали? Ну и потом ты понимаешь, что оказывается брак это что-то прикольное. Но мне не знаю, это, наверное, после 40 только у меня. 40. Вчера, Вчера Месяц после 40. вчера я подумала. закадровые хлопанье. Конечно, двигаемся как команда, потому что мы все равно обсуждаем вместе вопросы, как мы будем дальше развиваться, то есть чем мы будем дальше заниматься. И то, что мы принимаем, какие решения на этих обсуждениях, то есть мы стараемся как бы им поближе к ним быть, то есть, да, и воплощать их в жизнь. Поэтому мы молимся, там, берем посты, когда бывает такое, уткнулся как будто в стену, и ты понимаешь, что нет прорыва, нету какого-то движения вперед, что как будто застрял на одном месте и пробуксовываешь, стоишь, вот, вроде все делаешь все то же самое, но как-то нету никаких подвижек, никакого Команда движения. 100% у нас. Я порой даже думала, вначале я была таким двигателем, я очень амбициозный была человек, и я вообще такая ракета такая. Я все могла что-нибудь придумать, закрутить, завернуть. Лёша был таким немногим, наверное, неким тормозом. Стоп, Спасибо. стоп. Вот. Но он так как бы заземлял меня немного. Мы, знаете, что заметили? Когда несет голову мне, и я не справляюсь, у него мега силы поднимаются. И он как будто несет меня. Когда проваливается он, у меня мега силы. Я вообще удивляюсь, как... И вот мы реально так и двигаемся. Вот сколько ситуаций уже было таких, когда у нас ни разу не было, чтобы нас вынесло вдвоем. Обоих вот сразу. Господь И это Иос, уникальная спасибо. вообще такая, стратегия, мне кажется, Бога в наших отношениях. Потому что мы действительно друг друга поддерживаем и проносим. И, кстати, Лёша очень смелый. И какие-то у меня порой идеи рождаются, он как-то тоже так. Поддерживать я ее всегда поддерживаю в всех начинаниях, и то, что она пытается. Она, правда, амбициозный человек очень. Вот, в этом и заключается, наверное, как бы двойная работа, то есть, что друг друга надо поддерживать, так или иначе. Если мы обратимся в Писание, что Библия говорит, что женщина – это не мощнейший сосуд, и мы обращаемся к ней как к наимощнейшему сосуду, то есть, как бы из этого изливается и все, и другое. И твое отношение, твое понимание, твоя поддержка. Конечно, мы все люди, конечно, мы бывает на эмоциях какие-то вещи переносим. Но так или иначе, слава Богу, что мы поддерживаем друг друга. И это нам помогает двигаться дальше. Я бы 100% была женщиной мать Терезы, если бы была не замужем. Я бы уехала в какую-нибудь дальнюю Африку и посвятила всю себя, расточила бы бедным детям. Но он меня трезвит и говорит: нет, ты еще жена моя. Какую работу до нужно было совершить Господу с вами, чтобы вы уже были готовы? Ты знаешь, это удивительный вопрос. Работа до сих пор продолжается, несмотря на то, что у нас их уже 11. И ты знаешь, каждый ребенок делает нас гораздо мощнее и круче. Даже мы специалистами как-то стали за счет этого. Потому что не будь их и этого опыта, не знаю вообще, было ли у нас что-то из этого. То, что он сделал точно, мы попали на классную мега-конференцию. Женщина воспитала более 100 детей, причем детей очень сложных, с ганнибализмом, там они друг друга убивали там, и так далее. Могли там брать сестру и так далее, с тяжелыми травмами. И мы просто неделю были в этом погружении. Мы, во-первых, увидели внутри себя наше прошлое, наше детство. Мы вдруг поняли какие-то вещи вообще. И как будто было некое снаряжение, то есть некая подготовка, причем она не некая, а прям такая мощная была подготовка. И мы уже как бы знали, с чем мы столкнемся. Но надо всегда понимать такой момент. Когда это приходит, первый ребенок был нам просто, как обычный ребенок, как будто бы я его сама родила. Никаких сложностей вообще не было. Но с последующими уже детьми, конечно, мы уже более были такие повзрослевшие, может, чуть-чуть. Но, ты знаешь, вот накатанное шло как-то. Не сразу была жесть, но была такая вот как бы атмосфера, было сложновато, но не так. И ты как будто учился как по ступеням, поднимался с каждым новым опытом. Я думаю, Бог гораздо больше что-то видит в нас,
то, что нам непонятно. А те проблемы, которые потом всплывают, здесь я поняла сразу. Главное — готовность разбираться с этим. И не закапывать это, и не делать вид, что этого нет. Мы это как-то сразу поняли. А проблемы, они вылазили то тут, то там. Постоянно. И мы работали с этим. Я сейчас на себя смотрю и думаю, какую колоссальную работу Бог во мне произвел за все это время. Хотя, казалось бы, что там 12 лет. Но очень большую работу. Ну да, и действительно, когда стоишь на слове, то, что Бог тебе не даст сверх меры, то, чтобы ты не смог пронести, ты просто из этого делаешь вывод, что все это тебе по плечу. Ну, то есть тебе реально это пройти. Если Бог тебя ведет, Он тебе даст и людей, Он тебе Да. даст. Вот 100% люди вокруг нас, которые начали просто вот кругом таким, это люди, которые именно в тот момент и нужны были нам. То есть это люди, которые реально понимали, в чем мы варимся, как выходить из тех или иных ситуаций. Они начали нас обучать, они начали как бы взаимодействовать с нами. И это класс. Первый ресурс для любого служителя — это люди. Мы зачастую делаем такие выводы, что вот я читаю Библию, я имею общение с Духом Святым, я там слышу Бога каждый день, Он меня наставляет, и я в победе, и все круто, и я никого слышать не хочу. А со стороны иногда же, людям же виднее, или братья там, или сестры, кто-то хочет тебя просто скоординировать, твои движения, чтобы все было, как бы в потоке, все было правильно в твоей жизни, а у тебя начинается: да вы че, ребята, вы кто такие, людишки смертные, чё? Я с Богом на ты, вот в своей тайной комнате, а вы кто тут такие? Меня Бог вот через это менял, и очень сильно проводил. Я помню, у нас был с братьями разговор, я так обозлился на них, месяц ходил с черным лицом, с злобой пышил там на всех, и потом однажды просто, когда я признался сестре, не знаю почему, сестре начал открываться, вы знаете, какие-то вещи стали выходить во свет, и они начали умирать. И я понял тогда, что они же только мне добра желают. Они же мне никто не завидует, что у меня столько Кто детей. такой, кто меня ненавидит, да? Что пуп земли. Кто мне может позавидовать, что у меня столько детей? Да, кстати, быстро понимаешь, что это не пупик. Ты тут не в зависти Это дело, да, вообще- а наоборот тебе хотят помочь, и они тем самым проявляя свою любовь. Я каялся потом много, на самом деле. Знаете, по-человечески мы думаем, что мы вот одни, то есть мы себя видим со стороны, что мы вот такие, а Бог, когда начинает тебя сталкивать с какой-то проблемой, и ты приходишь и понимаешь, что, да я совсем не такой. Я думал, что я розовый, пушистый, я такой вообще всех люблю, такой человек-зажигалка, и все там круто. А оказалось, совсем нет. Совсем нет. Вообще не то. Ты не милаш. Да, даже не милаш. И потом мне, действительно мне пришлось очень много, меняться. И я вижу, что трансформация во мне произошла очень сильно. То есть Бог во мне такую работу переделал. Тем более, если я когда занимаюсь строительством, Бог мне именно по строительству показывал какие-то моменты такие, то есть как Дух Святой действует в нас. Вот приходишь, например, тебе нужно разрушить там старое здание. Вот и так Дух Святой приходит, мы там настроили чего-то в течение своей жизни, а Он потом приходит и начинает ломать. И сколько это мусора, сколько это пыли, сколько это нервов. Ты по-человечески как бы это работа. неприятная работа, да, которую нужно, грязная работа. Вот это вот как раз работу проделывает Дух Святой. В тебе, когда Он приходит, начинает вот это вот все переделывать, и это не всегда это просто наступать на свое эго какое-то, знаете, то есть нужно постоянно, то есть себя держать в руках, чтобы не сорваться, чтобы там еще что-то, какие-то вещи. То есть чтение Библии и посвящение себя тому делу, на которое ты поставлен от Бога, то есть это и дает тебе дальше силы двигаться и возрастать. А как вы думаете вообще, кто способен стать родителем? Вот именно принять ребенка? Это Приемным ты имеешь Да, в виду? да. Это точно должно быть как-то взвешенное решение. Оно должно быть как-то продумано. И знаешь, я всегда говорю, если человек может поверить в тот факт, что его иллюзии он может забить себе куда-нибудь далеко, вернее, от себя, и просто Отбросить. идти и делать только по одной причине, что я реально хочу что-то сделать в судьбе этого человека, потому что это все-таки человек. Он человек, он маленький, да, но он человек. Вот. личность. Тогда, в принципе, может любой человек. Потому что вот сколько я сейчас вот не сталкиваюсь уже с являющимися приемными родителями, очень много иллюзий. Я буду его любить, и этого достаточно.
я просто отогрею его сейчас, этого будет достаточно. Но, как оказывается, потом нет, этого недостаточно, надо еще что-то, еще что-то. И человек не готов переучиться или познать, а что надо конкретно вот здесь, сейчас, что надо, то тут проблемы возникают. Вот, поэтому надо идти просто к этому осмысленно, здраво и понимать, что все-таки это человек, а у него есть своя история, она очень, очень бывает большой, даже если ему 3 года. Сталкиваясь с тем, что до 3 лет происходило столько всего, много, что даже взрослый порой за всю жизнь не переживет, а этот малыш пережил. Трагедию, да. И что ты никогда не знаешь, с чем ты столкнешься, никогда. У тебя нет полной картины. Вот. И ты просто это знаешь и понимаешь. И просто тобою движет истинная любовь, просто понимание, что если Бог открывает тебе это, если Бог доверяет тебе это, и ты понимаешь, что да, человеческих сил не хватит, но есть определенно точно Божья сила, Божья любовь и Божий замысел, самое главное. Потому что я вот сейчас живу посреди подростков и понимаю, какие они не идеальные. И сколько я всего вкладывала как человек, и сколько я всего делала, и сколько всего-всего-всего, а все равно как будто что-то не работает. Но меня, честно говоря, утешают такие истории, как моя личная, например. Когда просто пришел Господь в мою жизнь и все поменял там, да. Истории других ребят, именно когда они становятся взрослыми и принимают, решение принимают для себя, знать Бога и двигаться к Нему, Бог силен изменить многие вещи. Поэтому это надежда, что Бог не оставит их, что Бог поведет их дальше. Мы здесь люди на земле, мы земные родители, на время короткое даны конкретным вот этим личностям, этим людям. Да, мы их не рожали, у них есть свои кровные биологические связи, понятно, что это никто не отменял, но вот мы поставлены здесь. Что мы можем? Да мало что мы можем. Ну вот если так по-честному разобраться. Любить безусловной любовью, хоть сложно, но мы должны это делать. И самое малое, что вот все то учение, которое мне когда-то преподавали, я его сузила вот наверное, вот так. И могу следующее сказать. Самое главное – это безопасная среда, доверительные отношения развивать. То есть, когда ребенок не боится, а они все живут в состоянии страха, их мозг, к сожалению, развивался. Любой твой вопрос, зачем ты это сделал, выводит их в ступор, либо они бей, беги, замри. Все. Ты там ничего не сможешь сделать. Поэтому наша задача – это доверительные отношения, исходя из безопасной среды. И просто принятие, я думаю. Принятие такой, какой он есть. Этого достаточно. Будет ли он идеальным? Нет. Будет он себя плохо вести? Да, скорее всего. Но если вот эти 3 вещи будут, постепенно, неправильно это слово, когда таять, он не будет таять, он будет исцеляться, его мозг будет действительно включать логический процесс, да, когда он начнет просто думать, а почему так сделала мама или так папа сделал, да, а что произошло, и он не будет защищаться. Тогда у вас все есть шансы просто говорить в его жизнь, воспитывать его, любить его как обычного ребенка. Все. Вот если эти вот вещи просто человек изначально знает, и он уже принимает решение, будет он в эту сторону вообще двигаться или нет. Я принимаю решение, и я себя этому посвящаю. Ну, это касаемо вообще всего. Ну, любой сферы жизни человека. То есть, если я могу принять решение, я здравый, я нормальный, да, принимаю это решение, и я себя этому посвящаю, что я этого точно никогда не брошу и никогда не оставлю. Потому что взять ребенка и потом через время, ах, я не справляюсь с ним, извините, заберите его обратно, ну, это вообще не выход. И нужно где-то, да, собрать волю в кулак, да, надо наступать на свое «я», но и это позволит двигаться и с ребенком. И вообще приемные дети – это очень короткий срок. 10-15 лет. Время летит очень быстро. Ты понимаешь, ты вот его взял, ну, в зависимости, там, возраст, в каком ты возрасте берешь. Все равно влияние, твоя точка влияния, и как минимум попытка сделать что-то важное в его жизни, а если это тебе удастся, тогда это вырастет более зрелый просто человек. Нам-то что нужно? Нам нужны зрелые люди. Потому что мы видим, к сожалению, церкви наполнены незрелыми людьми. Вот и все. Нам нужен зрелый. Поэтому мы весь уклон делаем на детство. Да? И каким бы оно ни было, там, плохим, неплохим, но все равно есть всегда выход. Есть ресурсы, есть... Мы знаем, как делать эту работу. И понятно, что из 10, может быть, только 5 смогут по-настоящему стать зрелыми.
Но остальные 5 хотя бы имеют какой-то навык. Все равно, чтобы расти потом. Жить. Вот. И наша задача, конечно, вырастить зрелого человека, хотя бы одного. И получается, это очень маленький срок. Ну, даже я 15, наверное, больше говорю, там, даже если там 3 года, допустим, ребеночек попадает в семью, 10 лет, это все. Там дальше ты уже не влияешь по факту. В подростковом возрасте мы не влияем. Мы можем только себя подстраивать под этот, как сказать, ну, под понимание, что все это уже не маленький ребенок. Это уже человек, да, с глупыми, но своими мнениями. Ну, мы же понимаем, что часто родители это просто не понимают. Ой, зачем ты эту глупость сейчас сказал? Или зачем ты этот вывод сделал? Но это его решение, это его вывод. Он глупый, да, ну потому что у него опыта нет. Вот и все. Поэтому это вообще маленький срок. А некоторые думают, это на всю жизнь. Нет, это вообще не на всю жизнь. Он потом будет взрослый, он сам выводы свои сделает, решения свои примет, и все, и восвояси. Ну, как бы, ты же не будешь всю жизнь. Самостоятельной жизни. Ну, это тогда какое-то странная будет семейка, если там все живут там и всю жизнь, Да, там их до ложкой 50 кормят. лет взращивать его, Ну, надо тащить на своей точно шее. задуматься, если парень там в 23 года все еще сидит и говорит, я еще не зрелый. Ну, может, он, наверное, уже и не будет зрелым. Может, он уже не по зрению. Да, Бывали ли у вас кризисы? Вот когда вы такие, ну, все. Всем спасибо, до свидания. Конечно. Да я-то вообще импульсивная тетя Мотя. Наверное. И я каждый раз ему говорила такие вещи, все, я ухожу от тебя. И все, я устала, надоело вот это вот все, вот эти отношения, что-то их выстраивать, что-то вот вкладывать в это. Все, я пошла своей дорогой. Но, слава богу, вот за него он как-то не давал мне в это слишком глубоко укореняться. Сильный импульс. Да, он меня как-то останавливал, впадать в и депрессию. да, а потом я отходила, и мы разговаривали. Вообще мне порой казалось, Вернись. что жизнь в браке слишком сложная. Я думала, зачем это все вообще людям надо? Опять же, это потому, что есть тоже незрелость, есть какие-то вещи, которые ты просто не понимаешь, как пережить, прожить. Когда ты взрослеешь, когда ты проходишь эти все этапы и понимаешь, что в принципе прожить можно все, абсолютно все. И тогда становится легче. Это то, что как раз вот является моим прошлым, моим детством. Жить одной без мужчины лучше, проще, важнее, ну как бы вообще без проблем. Но я из тех женщин, которые в принципе без проблем могут жить без мужчины. Вот и все. Вот она вся вот это кроется в этом история. А тут, получается, нужно как бы быть зависимой какой-то, не знаю, там, быть под покровом мужчины, быть замужем. Так это казалось мне очень все сложно. Я не представляла, как это вообще возможно. Я не то, что там какая-то, знаете, злая тетя Мотя. Нет, я его любила, я ухаживала за ним, как могла. Готовила всегда, у меня все было классно. Все равно какое-то непонимание у меня было внутри. Именно искушения такие приходят, когда ты удаляешься от Бога. Знаете, как от пуповины, как будто ты отрываешься в какой-то момент, и вот эти все начинают на тебя наваливаться просто как ком. Да зачем все это надо? Да пора бросать уже. Ну поиграли и хватит. Ну то есть вот эти вот мысли, они начинают тебя атаковать. Или там ты никчемный отец, чему ты можешь их научить? Вы там родители ни о чем. То есть А вот про эти жену у тебя были такие мысли? атаки такие про жену, что жена, ты посмотри на нее, и она же вообще для тебя ничего не делает. Ты приходишь с работы, она даже ты не ведь пожрать тебе не может приготовить. Ну и вот это вот все. Потом анализировал, когда эти моменты происходят. Когда ты перестаешь читать Писание, потому что ты себе оправдание нашел, ты устал, ты работал там, предположим, ты там еще какие-то, деятельностью занимался, ты служил, предположим, и тебе вот прямо вот, ты разбитый как корыто, и все. И начинаются вот эти вот поползновения, вот этих мыслей различных, и все. Но когда ты возвращаешься обратно, то есть ты каешься перед Богом, ты понимаешь, что ты где-то, вот у тебя провалился, ты где-то, надо возвращаться обратно просто, и понимаешь, что Писание говорит, что Бог, будучи верен и праведен, Он прощает тебе. То есть ты встаешь на Писание, опять же, возвращаешься к своему служению и двигаешься дальше. Бог вдохновляет тебя, Он начинает в тебя вливать какие-то вещи новые, дает тебе по-новому силы какие-то проходить, и ты уже в ресурсе, получается. Ее где-то уже можешь с собой потащить, Давай, пойдем вместе, нормально все, пройдем. Господь с нами, Он нас не оставляет. Но я думаю, тоже многое зависело от Лёши,
Потому что когда мужчина берет свою позицию, именно заботливого, правильно, да. правильную позицию заботливого мужа, который действительно покрывает. Вы знаете, сразу я успокоилась, и мне стало комфортно в этих отношениях. Когда я поняла, что от меня ничего не требует. От меня не требует идеала, от меня не требует этого ужина. Хотя я готовлю, я стараюсь, я как бы все делаю. Но просто, когда мужу постоянно претензии, вот тут невкусно, тут мало, тут не подошла, там не накормила, да, ничего, что там жена там заплюхалась там с 10 детьми, да, в течение дня, и вообще ей как бы сейчас хочется просто лежать там в 7 часов вечера. И когда муж принимает правильную позицию, женщине действительно проще, легче. Она становится действительно под покровом, чувствует себя девочкой, ну, просто защищенной. И тогда, кстати, классно все становится. Не знаю, мне вот прикольно с ним, мы тусим с ним вместе, когда мы смеемся, у нас юмор одинаковый, нам вообще классно время вместе проводить. Мы можем... Без детей. Да. У меня вообще в этом плане нет там такого, что вот я хочу с девочками, с подружками куда-то там уйти из дома. Нет, вот мне с ним классно тоже время проводить. Надо, чтобы каждый принимал свою позицию. Тогда да. Так как все будет устроено хорошо. Богом. Я однажды получил такое откровение, что, ну, вот Писание же говорит, да, сначала там Иисус, потом Отец, потом жена, потом дети. И вот когда, ну, это вот как позвоночник, знаете. И то есть, когда вот где-то искривление начинает болеть. И то есть уже благословения до кого-то могут не доходить. То есть если это перекос, например, в муже, то благословения не доходят уже ни до жены, ни до детей. Если перекос в жене, то благословения не могут дойти до детей. Мы должны все своей позиции стоять. И когда вот эта вот вертикаль, она правильная, тогда и благословение прямо от Бога Отца долетает по всей семье, то есть достигая всех. А этих перекосов в разных семьях мы видим, ну, потому что нам приходится служить по мере нашей занятости, вот. И эти перекосы, они прямо видны. И когда ты видишь вот этот перекос, ты, ну, как бы направляешь идею к тому, чтобы выправить надо. Вот мне сегодня выправляли позвоночник, он прям раз, он крутил, мне было дискомфортно, да, там, то есть он делал усилия, это какое-то нажатие, то есть это тебя крутят, тебя вертят, но вот именно когда вот это происходит, становится все на свои места. И тогда приходит благословение. Весь опыт ваших семей, мы все приходим из семей, надо его немножко выбрасывать. Нам надо действительно смотреть Писание, нам надо смотреть на самого Господа, на их отношения. Бог, Отец, и Сын, и Дух Святой, и вообще как Бог относится к детям своим. Мы это видим как Бог наглядно. относится к церкви, да, вот мы можем эту параллель проводить, то есть церковь как он ее жена, любит, да, то есть он за народ, ней вернее, как ухаживает. жена, там церковь как невеста, да, то есть его сына. И вот это все мы там просто очень это видим наглядно. Вообще, как это все должно быть. Потому что опыт у нас бывает не у всех хороший, далеко. И мы приходим вот с этим опытом и начинаем, вот этот опыт использовать. Вообще крайняя ошибка. Нет. Надо садиться, договариваться, давай все, ты выбрасываешь свой, ты свой, и вот мы просто будем смотреть Писание. Угу. Секрет успешного брака. Уважение, я думаю, что уважение. Вы знаете, тут у нас одна сестра была, она говорит, любовь вообще, она просыпается в отношениях после 20 лет. 15-20. 15-20 лет, ну да. Настоящая. Настоящая любовь. Мы такие, так. Ну, мы как раз вот на этом пороге к 20 годам совместной жизни. И я думаю, что вот на самом деле уважать, дорожить отношениями, как бы это очень важно на самом деле. То есть это должно быть еще и взаимно. То есть не может быть с одной стороны, потому что это будет, ну, как криво как-то. То есть, короче, сначала вот эта вот эйфория, влюбленность, она потом уходит после 2 лет. Потом и вдруг как будто глаза открываются. Конечно, как пелена так сошла. Опа! А где я? И начинаешь видеть в нем, а он в ней какие-то такие вещи, которые тебя вообще не устраивают. А до этого ты их просто не видел, ты влюблен был. И получается разочарование. Вот этот период, он длится очень долго. Вот этот, когда ты все видишь, все чувствуешь, ну как... Переживаешь, это не то, это не так. Нет уже гормона-то вот этого. Страсти-то это же нету. Но в этот момент, самый важный момент, очень семейная пара хорошо растут. Потому что они как раз проходят те моменты, когда им нужно что-то делать со своим характером, со своими вот этими изъянами.
И они, когда в эти моменты, возможно, могут обращаться там к людям за помощью, да, там, или к Богу. А потом вот как раз происходит такой момент, когда наступает настоящее уважение к партнеру. Вот оно настоящее уважение. То есть ты прям уважать его начинаешь. И любовь становится тогда действительно другая. Она не на эмоциях или на чувствах построена. Я думаю, что мы сейчас как раз в этом месте находимся. Это уважение, это любовь. И ты когда действительно чуток к позиции, чувствам, к решениям даже порой своего партнера. А секрет, я думаю, знаете какой? Женщинам, ну, вот эмоциональным таким, как я, учиться эмоции в себе контролировать. Я делала очень много ошибок. Флягу сорвала, и все, что я думаю, я говорю. Потом сажусь, думаю, зачем я ему это сказала? Я же так не считаю. Ну, то есть это просто были, ну, как бы, мои негативные мысли. И я ему там столько наговорила, а он потом в каждое это слово сидит и думает, неужели она так обо мне думает? Это ужасно было. Я потом ему говорю, нет, это не так, это вообще все по-другому. Получается, вот эти эмоции, их нужно учиться, ну вот как хочешь, так и держи. Не знаю, пойди там в лес. Смиряться, Ори. наверное. Ори в лесу, там грядки копай. Там, да. Решение, ну, такое, что я буду меняться. О, класс. Ну, потому что таким, каким ты прежде, ты не сможешь быть. Ну, то есть ты жил один, предположим, да, сам себе господин, сам себе режиссер, то есть ты творил, что ты хотел, жил там на широкую ногу. Ну, у меня в моей жизни так было. Вот и когда в моей жизни появилась Лариса, то есть я не собирался вообще сначала ничего менять, то есть я продолжал жить той жизнью, какой я и жил. Но со временем, да, я потом понял, что, ну, и мне уже одному как бы неохота, и она уже собиралась уходить. Да, и меня что-то осенило, да, такое, что я творю-то, надо, наверное, как-то это все дело остановить. И вот в тот момент пришло, ну, такое понимание, что мне придется меняться. Потом, когда мы уверовали вместе, я понял, что мне придется меняться вообще, полностью. То есть то, каким я был, я уже не буду прошлым. То, что Господь говорит, я дам тебе новое, и вот ты приходишь в это новое, тебе нужно это принять, взять и потом в этом возрастать. То есть, ну, как бы это вот именно изменение твое. Ну, кстати, классно, потому что те ребята, которые не хотят меняться, это очень Ну, сложно. там, да, там сложности очень сильные возникают, потому что, ой, я думала, ты такой, а ты не такой. Потому что позиция начинается обвинения, это ты плохой, я Ну да. нормальный. Ну, да. Ну, я же не хочу меняться, значит, Да. я нормальный, а это у тебя проблема. Получается позиция обвинителя. Мгм. А где это будут здоровые отношения, если кого-то все время винят в чем-то? Ну да. То есть Учиться ты всё договариваться, время учиться какой-то виноватый. слушать, да, то есть как бы вот эти Мгм. моменты тоже. Ну там много всего, секретов много, наверное, и нет такого одного, знаете, пилюлю дам сейчас вам вот такую, и вы такие, хоп, и сразу же преобразитесь. Секрет такой, особенно когда уже есть дети или есть служение, да, обязательно нужно время проводить вдвоем с супругой, с супругом, потому что это очень важно. Если нет возможности у вас оставаться одни, когда вы дома, значит, выезжайте из дома. Но это прямо должно, вот, не знаю, с самого начала прям. Не надо ждать, когда вы там до какого-то кризиса дойдете, там, Да, или еще. выгорание может, вообще никогда не какого-то дойдете до очередного. кризиса. Ну, Вот, ну поэтому, да. может, у вас так все классно, гладко пойдет, потому что вы в самом начале приняли правильное решение. Все Yes. же от начала зависит. Да, Это у принятие нас, потому решений. что бардак был в начале, и нам пришлось потом разбираться. Но если вы сразу принимаете правильное решение, у вас может вообще никакого кризиса не быть. Но отдыхать вместе для чего нужно? В служении, когда мы много находимся, мы теряем вот этот коннект друг с другом. Мы теряем вот эту связь, а она очень необходима. Оставляйте ваши комментарии, может быть, у вас, если есть вопросы, может быть, мы когда-нибудь поделимся контактами, если вы вдруг хотите стать приемными родителями, или, может быть, вас как-то вдохновила их история, вы хотите услышать личную какую-то помощь за деньги. Оставим контакты, реквизиты, платную консультацию. Всем спасибо, всем пока. Всем пока.